Дерево колышется зеленым куполом. Середина дня, приманка для зноя, пчел, стрекоз, слегка уже обугленных, под ветвями его испарение покоя, ладана, сладко подгнившего клевера, дупло на стволе его с ликом белки, взято в рамку вьюнка, дерево смотрит медленно сквозь трещины веки. Яблоко падает, раскачиваясь и колеблясь, в нем падение созрело, трубка Ньютона диктует ему вековую ересь, что у него и пера невесомого одно и то же роковое ускорение. Падают оковы, бутерброды и нравы, в дерзком споре яблоко и гения, в котором оба по-своему правы. И рождается формула на грани бреда, вопреки представлениям о свободе воли, о здравом смысле. Лишь тело Архимеда колышется на поверхности мировой ее доли и падает, жизнь закончив с отличием, Божья коровка по строгой формуле, и колесико-винтик, и каждый кирпичик, о котором отдельно б никогда и не вспомнили. И только я неправильно падаю, раздвигая ветвей вздыхающий занавес, надева дереву, что языческой статуе мнилась коровке, пока та, раздваиваясь в челюстях птицы, думала, как плохо все устроено, и птица падает, подчиняясь закону того же Молоха, и крыло от коровки машет из сада ей. Я падаю с третьего, пятого, первого, но кто же так падает, то ниже, то выше, опять все не так. Прости меня, дерево, да что же со мною? Это летишь ты.